Георгий Аветисевич 1921 года рождения, инвалид войны, инвалид войны первой группы А, нахожусь в настоящее время в своем уме, в своем здравии. Я могу писать, я могу читать, я могу статьи написать провести президиум. Так что я говорю в полном здравом смысле. Я стоял на очереди для получения войны, для получения квартиры, как инвалид первой группы А. Заявление написал 19 декабря 19... 2012 года. 2012 года. Когда я написал заявление у Оксаны Михайловны, спросил, кто впереди меня стоит. Он сказал, она сказала, что впереди вас никто не стоит. Но почему-то в 2013 году, где-то в марте месяце или апреле месяце, оказалось, что впереди меня стоит Яных Михаил Борисович. 22 июня 2013 года в Виннице, 22 июня, я подал заявление непосредственно председателю облдержадминистрации Мовчину Ивану Михайловичу о том, что меня лишили квартиры. Это заявление направили сюда в Казахстан. Те же самые лица ответили, ответили таким образом, что он стоял на очереди 1994 года. Не получив ордер, Яных умер. Квартира осталась свободной. 20... 13 декабря 2013... Не, не, не 13 декабря. 6 декабря 2013 года рассматривал в сети вопрос о передаче Этой квартире на коммунальную собственность. Депутаты единогласно проголосовали и передали эту квартиру на коммунальную собственность. Я сразу обратился с заявлением председателя горсовета Гвеличане о том, что я являюсь на очереди сейчас первым, за мной никого нет, и квартиру должны быть отданы мне. Однако... Этот вопрос до сих пор затягиваете. Причины единственные, мне кажется, единственные. Ждут, очевидно так, это правда, ждут моей смерти. Я, сын Ядыха подал заявление о том, что в э, суд, о том, что квартиру, э, ордер на квартиру выписали ему, но суд отказал. Пять раз заседал суд пять раз. И такое решение они вынесли. Отказать от дачи, э, ну как она называется, от, отказать о от выдаче ему ордера. Я дней три или пять тому назад обратился опять к Галисяне, председателю Горсовета, о том, что не я, а президиум Совета ветеранов обратился к Галисяне, о том, что Квартиру до сих пор ничейные должны решить. И 13 июня заседание было сессии, однако этот вопрос затянули в разные и не смогли этот вопрос решить в связи с тем, что не было кворума. Осталось только 20 человек, 20 депутатов. Не знаю почему. Этот вопрос должен был рассмотреть непосредственно председатель горсовета. Но он ушел и не присутствовал на этом заседании. Ну, я думаю, что этот вопрос очень просто можно сейчас точно догадываться, что это так. Затягивается специально, чтобы я был также вторым жертвам после Я прошу прокуратуру, я обращался дважды в Вине областной прокуратуры, обращался к Казахстанской прокуратуре. Правда, Казахстанская прокуратура дала ответ о том, что по окончании суда будет этот вопрос решен. Однако суд состоялся, суд вынес решение, этот вопрос не рассматривал. Я прошу прокуратуру района, прокурора района, чтобы он не затягивал этот вопрос, чтобы он вмешался в это дело, чтобы прокуратура имеет основания для того, чтобы вынести свое решение без суда и следствия. Однако этого дела не делается. Ну, я должен сказать, я фронтовик, на фронте со 2 февраля 1942 года и до окончания войны. Так что я прошу мой вопрос решить положительно. Это касается и Горсовета, это касается и прокуратуры, это касается и жилищной бытовой комиссии Горсовета, который молчит, он должен был дать этот ордер. Он должен был собрать заседание этого комитета, жилищно бытовой комитета, тем решить. И не надо было эти воротиты туда-сюда оттягивать, оттягивать, что уже два года скоро будет. А этот вопрос нельзя решить. Спасибо за внимание.